Всем привет! С вами Дмитрий Белоусов, компания Easy China Business, и сейчас я нахожусь в Шэньчжэне. Мало кто знает, что здесь не только электроника, но еще и большие рынки ювелирки. Золото, бриллианты и прочее, не бижутерия, именно настоящая. Сегодня я приехал сюда для того, чтобы найти определенных поставщиков для нашего клиента и попутно сделаю для вас обзор этих рынков. Сам рынок находится на юге Шэньчжэня. Это район, который называется Шуйбэй, недалеко от границы с Гонконгом. Я уверен, что если бы вы в Шэньчжэнь приехали за электроникой, вы бы до этого места, скорее всего, не добрались. Хотя оно находится всего в 5 километров от всем известного Хуачжэнбэя. Сюда, кстати, можно добраться на метро и, в принципе, на машине запарковаться и ходить по местным торговым центрам, в которых продается настоящие ювелирные изделия. Приехал я сюда для того, чтобы поискать копии, но здесь можно покупать абсолютно любые ювелирные изделия. Внутри приличненько, как на других рынках, так хорошо все выставлено, показано, и все это отдельные продавцы, которые приезжают сюда выставлять свою продукцию. Но надо понимать, что здесь только стандартная разрешенная продукция. Если вам нужны, допустим, какие-то копии или нечто такое, это надо постараться. Так открыто это здесь может не показываться. Так, вот я прошел внутрь, оказался в таком дворике. И здесь уже доступ, наверное, сразу в 3-4 торговых центра-рынка, в которых на нескольких этажах разные продавцы. Я ищу золото. Это вот сразу кто-то отправляет. Все золотишко, которое куплено, сразу отправляется. Маленькие посылочки. Ну, кстати, довольно много. Мне сказали, я тут уже много с кем поговорил, и из Гуанчжоу приезжают, тут все покупают. В общем, рынок-то ходовой. Так, сейчас буду показывать тот рынок, то здание, в котором мне показалось на этом рынке наибольшее движение, больше всего людей, больше всего необходимого товара, который под наши страны может подойти и так далее. Здание называется Дзинзуо Плаза. Первый иероглиф значит золото. Ну ладно, напишем эту надпись. В общем, мне его подсказали, и здесь реально нормально. Я вчера был здесь вечером, сейчас еще днем пойду поищу. И с большим движем уже поснимаю все, что там есть. Ну, тут заходишь, сразу понятно, где ты оказался, потому что везде только ювелирка. Вот. Есть несколько этажей, я туда не подходил, потому что там какие-то бренды уже китайские, с какими-то названиями китайскими. Не знаю, могут ли там делать то, что необходимо. Возможно, это уже просто какие-то такие небольшие бренды пробуют реализовать свою продукцию. Вот, а мы идем дальше. Спускаемся на эскалаторе. Вчера тут уже вечерело, я и то успел найти поставщиков необходимых, а вот днем тут прям вообще, ну вон, народу прям жестко много. Я бы даже сказал, в каких-то местах не протолкнуться. Торговля бойко идет. Кстати, о том, какие тут цены. Цены, понятно, отличаются. Во-первых, есть бриллианты, ну, доморощенные и натуральные. Как мне сказали, на них цена отличается примерно раз в 100.
Но это надо смотреть уже по конкретному изделию с конкретными параметрами. Поэтому если я буду просто тыкаться и спрашивать, что где сколько стоит, наверное, в этом толку особо не будет. Посмотрим, сколько сегодня стоит у нас золото и металлы. Вот, можно увидеть вон дату. 15 января. Сверху у нас цена золота, это цена за 1 грамм. Левая колонка это цена, по которой продают. Правая колонка это по которой скупают. Вторая строчка это у нас платина. И третья строчка серебро. Все, примерно зафиксировались. В целом я хочу сказать, что вот в этом месте, которое я тут нашел, найти можно много и копий, и не копий, и с наличием, и под заказ. У меня есть еще такой таргет от клиента, чтобы отвезли на фабрику. Кто-то согласен везти на фабрику, большинство нет. То есть они такие как бы из серии и хочется, и колется. Поэтому они вроде как бы и хотят отвезти, но говорят, ой, но мы же вас не знаем, а вдруг вы нас проверяете и так далее. Потому надо приходить и как бы делать вид, что ты реальный покупатель. Поэтому тут, я бы сказал, тут, конечно, золотая жила именно в этой точке, если нужны копии. А хотя я вот вышел уже в какую-то другую, и уже не копии здесь. Но все есть, всего очень много. Меня просветили даже так, что сказали, что порядка 70%, я не знаю, вот мне рассказали так, да, 70% ювелирки по миру производится, обрабатывается вот здесь вот через шэньчжэньский этот рынок. И фабрики, которые работают на этот рынок. Потому что здесь делают и большие бренды и так далее. Причина в чем? Очень хорошее искусство, точность создания ювелирных изделий. Здесь какие-то сумасшедшие, конечно, объемы. По улице возят на тележках, я забыл снять, по улице тупо на тележках возят слитки там золота или платины по 20 килограмм. Это на секундочку какие-то вещи. Порядка там 100 тысяч долларов за один слиток. Ну, не за серебряный, там за платиновый. Вот. И так далее. То есть какие-то сумасшедшие. Все тут оставляют, закрывают, охраняют. Вот курьерской службы по Китаю не боятся отправлять золотые и прочие слитки, там какие-то сумасшедшие стоимостью. В общем, интересный мир открылся с посещением данного рынка. Рассказали про много людей, молодых и не очень, которые могут прилетать сюда и даже буквально по одной штучке, по одной копии покупать, увозить вместе с собой в свою страну и перепродавать там, ну там, не знаю, там в 2 или в 3 раза дороже. И так, что им выгодно и за билет заплатить, и еще что-то себе остается заработать. В общем, перспективы данной отрасли и сотрудничества с этим рынком очень хорошие. Я, наверное, буду углубляться в это. Тут под землей реально, наверное, до Гуанчжоу можно найти. Потому что я не знаю, я уже прошел на здании 5, и я все на -1 этаже под землей. Удобно они все соединили. Все в подполье. Блестит все красиво. Угу. Вот это то, что любят китайцы. Они любят какие-то мишки, котики, игрушечки, собачки, свинки. Такое все какое-то полудетское, надутое такое. Вот это их тема. Такого тут много. Такого тут много. Вот какие-то дракончики. Тоже ракетка. Ракетка. Если в теннис играете. Вот такое любят еще китайцы. 3 свиньи на себя повесить. Я не знаю как. Вот это вообще какая-то... Ну кто это? Монгольская императрица будешь, если такое оденешь. Точно, не меньше. Красиво тут вечером.
небоскребы, я думаю, в них там какие-то еще офисы или что-то еще, где эти компании гнездятся. Но тут я нашел тут дворик, тут, значит, Starbucks. Вот, и здесь под этим двориком, под низом, находится вот этот самый минус первый этаж, где, наверное, я бы сказал, наибольший движ по продаже ювелирки. Вот любят китайцы еще делать из золота какую-то Будду, гербы какие-то, еще что-то. А вот, кстати, наш коллега стрим делает с золотишком. Кстати, я заметил, довольно многие тут стримят и пытаются продавать все эти вещи. Популярная тема и выходит. Ладно, не будем мешать. Так, буду я собираться уходить, а этот ролик на этом будет заканчиваться. Место тут золотое, как в прямом, так и в переносном смысле. Вот. Увидел я несколько переводчиков, тут водила иностранцев, показывал что-то для закупки, но в целом иностранцев мало. Продукции необходимой, как копий, так и не копий, много. Металлы есть все, сплавы все, качество работы хорошее. Сложность попасть на фабрику для того, чтобы посмотреть вживую, довольно большая. Надо, так сказать, быть немножечко своим и лицом не выдаваться слишком подозрительным. Вот. Но в целом очень хорошая ниша, советую ювелиркам. Если будут у вас запросы, обращайтесь. Вот. На этом буду прощаться. С вами был Дмитрий Белоусов, компания «Изучай на бизнес» с Шэньчжэня, с рынка Шуйбэй. Рынок, где продается очень много ювелирных изделий. Будут запросы, обращайтесь. Хотите видеть больше видеороликов на тему посещения фабрик, выставок, рынков в Китае и так далее с настоящим нормальным бизнесом? Подписывайтесь, смотрите, задавайте вопросы. Пока!